На самом деле долго к этому шел, 6 лет уже тренирую. Это мой седьмой год профессионального тренера. И получилось так, что попал в очень серьезный коллектив. И буду надеяться, что все у меня получится. По, по сезону скажу откровенно, сезон будет очень интересным. Готовьте блокноты, ручки, потому что много будет запоминающих моментов. Они начнутся уже летом. Предстоит очень серьезный турнир Донбас Кап, который нам нужно вернуть. Я его выиграл в том году в Северстале, так что нужно будет выигрывать уже Донбассом обратно, возвращать его сюда. А в целом, задачи руководства клуба поставила передо мной, и, соответственно, я буду ставить их перед своими ребятами, очень высокие это не просто попадание и, как говорится, болтаться в плей и, а это на самом деле доказывает, что хоккей на Украине есть, и он возрождается. И, ну и самое, наверное, главное, это вернуть, даже не вернуть, а показать Борис Викторович правильно сказал, что в Донецке не было никогда большого хоккея. Показать болельщиков, показать людям Донецка, что что такое хоккей, настоящий хоккей, и чтобы люди ходили, болели, переживали и радовались каждому выигрышному матчу.